пляжем это трудно назвать. Крепость. А вот он, знаменитый пояс верности. А вот она, Атлантика. Очень мрачное место. Буржуи жили. Отсюда рядовые райные бежали. Вот такие здесь дела. Привет, друзья! Это новое видео на канале This Maxis. В этом видео я должен был вам рассказать и показать Данию, а конкретно город Копенгаген, куда мы должны были лететь на матче Евро 2021. Но буквально за 2 недели до начала чемпионата УЕФА аннулировал наши билеты. И чтобы как-то убрать это разочарование, мы все-таки решили организовать себе небольшую поездку, небольшой сити-трип в Нормандию, где мы никогда еще не были. Впереди у нас ровно 3 дня, и за эти 3 дня мы хотим посмотреть город Мон-Сан-Мишель, Кайен и Гавр с побережьем Этретат. Погнали! Сегодня мы проснулись в отеле рядом с Мон-Сан-Мишель и решили сразу с утра поехать посмотреть окрестности. Здесь ходит автобус небольшой от паркинга, но так как там очередь слишком большая, мы решили пройтись пешком 4 километра. Сам Мон-Сан-Мишель находится вон в том месте. Сказали, что идти примерно полчаса ногами. A few moments later. И вот спустя 20 минут мы наконец-таки добрались до Мон-Сан-Мишель. Вот эта крепость. Сейчас пойдем ее всю в деталях снимать, осматривать. Мон-Сан-Мишель, знаменитый остров-крепость. Это одно из самых посещаемых достопримечательностей Франции. Город на скале окружен морем. Существует, представьте себе, аж с 709 года. Это уже более 1300 лет. И даже сейчас на острове живет несколько десятков жителей. Мон-Сан-Мишель ежегодно привлекает тысячи туристов со всего мира. Помимо самой крепости, Мон-Сан-Мишель интересен сильными отливами и приливами. Во время отливов остров перестает быть таковым, а просто окружен мокрой землей, как вы можете это видеть. Но когда наступает время прилива, то вода набегает очень быстро, окружая скалу. В некоторых случаях вода поднимается настолько, что заливает дорогу. В общем и целом рекомендую к посещению. Мы поднялись на самый верх этой горы, в аббатство, которое вы видели на видео в самом начале. Продолжаем осматривать внутренности аббатства. Очень мрачное место. Все в плесени. Как тебе здесь нравится? Это уникальное место, которому уже 1300 лет. Вот зашли в какой-то музей здесь. Типа комната рыцаря в средние века. Его костюмы. Вот на такой кровати он спал, которая сохранилась. Кстати, кровать маленькая, потому что раньше люди меньше были, как я понял, ростом. Ложиться не разрешают, а то я вам показал, что здесь где-то максимум 1,60 м, наверное. Кровать в длину для карликов. Поднимаемся в другую комнату. Типа как раньше буржуи жили в замках. Ужин для двоих. Такие были приборы интересные. Колхозные такие. Ложки-поварешки. Шкафы. Поднялись мы в 3-ю спальню. Тоже очень маленькая кровать. Это, наверное, на видео не видно. Но это показывает, какие раньше люди были маленькие. И еще это видно, особенно вот по этим стульям. Если посмотреть, это вот ребенок сейчас, наверное, лет 10 максимум сможет сидеть за этим столом. Очень маленький стол и стулья. Вот такие здесь дела. А вот он, знаменитый пояс верности. С зубами. Чтобы никто не пролез. Вон они, зубы. С 2 дырок. Закончился наш визит в Мон-Сан-Мишель. Сейчас уже 4 часа, нам надо
двигаться срочно в город Кайен. Это следующая наша остановка. Там мы остановимся в отеле, будем ночевать, а завтра с утра начнем смотреть, что там интересного. Даша, как обычно, подготовила нам программу. Мы продолжаем наш путь в город Кайен после визита Мон-Сан-Мишель. Нам еще осталось 122 километра, но у нас получилась непредвиденная проблема. Загорелся в машине чек-мотор. Позвонил я, значит, в гараж BMW. Они мне сказали, так как машина на гарантии, вы можете заехать даже во Франции в любой гараж, и вам должны устранить проблему. Вот сейчас мы едем в Кайен, нашел там гараж, который закрывается в 7 вечера. Постараемся туда успеть заехать, узнать, что с машиной, что за проблема. Потому что до дома еще отсюда 600-700 километров, не хотелось бы застрять здесь за день-два. Спустя несколько часов мы уже гуляем по городу Кан. Я вначале думал, что город называется Кайен, но он просто называется Кан. С машиной все отлично. Мы заехали здесь в местный гараж BMW, нам все там починили. Господа, рекламная пауза. Круто, когда машина на гарантии, у BMW можно заехать в любой гараж во всей Европе, и там все бесплатно починят. Так что покупайте только BMW. Достаточно крупный город на первый взгляд. Будем уже завтра смотреть, там крепости, какие-то достопримечательности посмотрим. А сейчас мы просто прогуляемся по набережной, посмотрим порт. А также мы поедем там, где была высадка войск американских во время войны. Надеюсь, это то место, я не ошибаюсь. Мы сейчас едем в Нормандию, место, где была высадка войск союзников, там американцев, канадцев. Если вы видели фильм «Спасти рядового Райна», вот там этот момент был в самом начале фильма. Погода у нас испортилась, что-то дождь идет, не знаю, как мы будем все это смотреть. Надеюсь, погода улучшится, когда мы туда подъедем. Добрались мы до этого центра высадки. Музей. Сейчас мы его пойдем внутрь смотреть. А вот она, Атлантика. Вот отсюда рядовые Райны и бежали. Высаживались на этом море. Вот, кстати, какое-то сооружение, мост. По пути в город Гавр, куда мы направляемся сейчас после посещения музея высадки войск, мы заехали в небольшой городок, называется Анфлер. Анфлер. Есть такой небольшой порт. Сейчас пойдем прогуляемся, поснимаем, может что-то красивое, интересное увидим. Ну погода вообще не радует, погода, дождик идет, капает, вот на камеру даже видно. Ну, мы в каске, как говорится, нас ничего не беспокоит. Покидаем город Анфлер, потому что что-то погода совсем испортилась. Сумели немного прогуляться, поснимали, прокатились на карусельке. А я себе на память об этом городе купил такой маленький подарочек.
вот такой медитирующий кот. Он мне очень сильно понравился. Он будет стоять у меня на рабочем столе и призывать к медитации. Мы продолжаем осматривать город Гавр. Ну что-то здесь вообще очень-очень все печально. Такого ничего интересного нет. И какая-то очень странная архитектура. Немного отдает, нам показалось, Советским Союзом. Правильно, блядь. Так как нам показалось это обоим, то значит мы не ошибаемся. Нотр-Дам. Ну, более-менее первое красивое здание, которое мы здесь увидели. Мы зашли в этот Нотр-Дам. Немного поснимаю здесь. Старое красивое здание. Так как Гавр это портовый город, вот вы можете видеть большой-большой порт, огромные корабли там выгружают контейнеры. Они построили такой монумент из контейнеров. Получилось, я думаю, очень прикольно. Достаточно оригинальная композиция. И очень высокая, кстати. На набережной здесь пока все совсем печально. Видно только порт. Написано вот башня их. И написано «Ле Авр Пох де Люгоп». Кто-то пробивал окно в Европу, а Гавр дверь пробил сразу. Сукин сын. Все знает. Последняя точка, куда мы хотели заехать в Гавре, это местный пляж. Ну, пляж это трудно назвать, все в камнях, булыжниках больших. Хотя здесь домики все есть, где складывают свои доски, наверное, там. На улице плюс 17 градусов, и еще есть люди, кто купается. Это, конечно, жесть. Мы добрались до последней нашей локации. Город Этретат. И чтобы не терять времени, решили сесть в маленький паровозик. Трамвайчик нас привез на первую остановку. Не знаю, это первая или последняя, да. Прогуливаемся по набережной. Я вспомнил, что мы смотрели недавно сериал. «Люпен» назывался на Netflix. Если не видели, посмотрите. Он снимался в этом месте, кстати. Но сериал нормальный, хотя там с сюжетом косяки небольшие есть. Тяжело в гору идти. Надо больше спортом заниматься. А это поле для гольфа, наверное. В итоге дошли с той горы на эту. Постоим здесь, помедитируем. Закончилась наша трехдневная поездка по Нормандии. Достаточно прикольно, все понравилось, кроме города Гавр, какой-то странный немного городок, я так и не понял, что там интересного. Позитивные эмоции получили. Да, Даша? Да. И мы говорим вам до свидания. До свидания, подписывайтесь на канал, буду стараться почаще снимать и выпускать новые видео.